Peggy 18. Čus, vítam vás zpátky u série Metro Exodus, já jsem Tyl, tohle je můj hardcore channel a dneska už se vydáme pro ten vagón s těma poholýma hmotama. Ještě bych chtěl trošku vysvětlit ten konec minulýho dílu, jak jsem tam střihnul tu debatu s baronem. Ona byla opravdu dlouhá, to bylo jak na nějakých 10 minut. Tam vlastně akorát říkal, že on je jako pravý baron, ale je tady v tom sídle, že prej má svýho dvojníka. No a vlastně objevoval naší práci, co jsme tady všechno udělali na té mapě v Kaspiku. Jako že jsme minulý díl osvobodili ty otroky, že jsme byli na tom majáku s tou Giul a tedy a tedy. O tom se bavil a že to vlastně vysvětloval, že to akorát hrálo jemu do karet. A nic jiného jsme se tak nějak ani nedozvěděli. A že bývá o našich plánech a bla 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 bla. A já jsem ho teda ušetřil. Možná, že tam ještě někdy bude dřepět doteď. A tak něco tam mlel, že nějak ví o našich špehách. Tak pravděpodobně nevím, jestli mluvil o Damirovi a Giul. Ty sem šli se mnou. Už mě kontaktovali taky, že už se tam chystají. A Gil mě taky požádal, abych nezabíjel ty místní obyvatele, protože mají vymytý mozky. No a to je asi tak všechno. Takže jdeme na věc. Vybral jsem si zase radši tmu. Protože za dne by to byla sebevražda, jako já teda nevím, jestli zmiňovali, kudy se tam mám dostat. Jsou to oni? Jo, to jsou oni. Rešetka, značit. No co ž. Probujem. Dobrý, takže se dostaneme tím dovnitř. Ok. Значит так, я приподниму, а ты пролезай. Takže půjdu se sám. Je dobrý. Ne? Да скорее тяжёлая зараза. Отлично. Dobrý, takže by se to mohlo uložit. До встречи наверху. Přesně. Uvidíme se nahoře někde. Jdem za mír. Ješkem žok, mlá. Jo, jsi tady. Domorodci. Tam dva. Ty vole, pavouci, ne. Pak že jo, ty vole, pavouci. Je to dobrý nápad, to tady pozasína. Tady chrní, vole. Když mu nejde omráčit. Co? Co tam byl teď?
O, tam jsou nějaký hlavní vrata. Мёртвый? Нет, дыш! А! Не стрелял! Молю, не стрелял меня! Ой, воле! Он убивать пришел! Всех убивать! Нам ничего я не отропил. Сделать! Ничего! Курва! Dobrý. Dobrý, no tak jsem je tady všechny vyřídil. No, otrok mi asi prozradil samozřejmě, ale nějak se mi to povedlo je vyřídit. Už se nezdržoval zbytečně, takže pokračujeme dále. Ale furt tady máme společnost. Kurva, dok. A tam nahoře je pes. Tam je psiska. Dobrý. Uvěřil se to? No, psí zápasy. Já jsem mě prděl. Tak se najednou ty vole zvednu a zdár. Teď jenom obejdu, vole. To je tady nějaký pojebaný. Proč ty svině tady spát? Pojď mi čuta. Tak zalehni, hajzle. No. Takhle. Přines ty svině. Neválí se tady zase někdo, vole. Ty krávo. Umri! Pravdu. To člověk nepochopí, dělá. Byl jsem ve tmě, ty vole, a oni mě stejně viděli. Ažidajte signále. Vás poněl, konec světě. No, dobrý. Takže co teď? On, že za mnou nejdou, vole. Budu filtrovat zákon, že nám se jenom možná. Veda mire, vole. Měláme by být tajný. No. Aspoň, že se to uložilo. Отлично. Зря, значит, волновался. Смотри. Где пасеш? Залито под горлышко. Хорошая новость. Тady. Но есть и плохая. Ворота закрыты, и забрать ее мы не можем. Товарищ полковник, это Дамир. Цистерна у нас, но возникли проблемы с воротами. Вас понял. Работаем по резервному плану. Действуйте по обстоятельствам. Эпамбе. Видишь, провода от ворот ведут на вышку. Но вот как туда попасть? Прямо крепость неприступная. А.
Nějak se tam dostaneme, přece ne. Že tady jsi to vyčistil, jo? Kámo. Vypadá to, že jo. Молодые люди, вы серьезно задумали атаковать нашу крепость? Ježiš. Я, конечно, уважаю храбрость, но умирать просто так все же не стоит. Кто у вас главный? Поднимайте ко мне, нам есть что обсудить. Окей, Вита. Ты смотри, как заговорил, гад. На все 180 развернулся. А ведь мы ему насолили как. Прячь волыну и поднимайся ко мне. Иначе прольется море крови. И совершенно зря. Добрый, я как-то там мам ид. Соглашался сейчас, надо. Йо. Куда ты пропала? Я уже наверх, на вышка. Открыть ворота и впустить гостя! Dobrý, takže zbraň jsme sklonili. Takže to vypadá na setkání face to face. Поднимайся! Тебя никто не тронет! Если сам, конечно, не нарвешься. Не нравится мне это, но вариантов нет. Если не уедем, все в этой пустыне ляжем рано или поздно. Как бы мы заимал, где конечно достанем эту кушу. Удачи, Артём. Если что пойдет не так, в общем, чем смогу, помогу. Так, увидим. Ух, сколько же их там, не сосчитать. Нефтяники, рабы, женщины даже. Барон, наверное, на самом верху, в этом, как его, Бенхаус, во. Ты качал на того обойди, сразу к чистым двигай наверх. Еще пробздишь со козлами этими. Ну закуси, не довезли. Ну с хера так долго ты? Тебе починить, расплюнуть мы. Ты того, мля, не мешай чисто. О, ты из этих гастролеров на поезде? Не, ну ты чисто зацени, чё винт наточил у бугра мастера. Ты чё, мля, ослеп? Не, ну ты, мля, давай, тяни, мля. Картой местно? Ты для тебя вчера кормил. Бога его. Тебе, короче, по лестнице. Пройдешь хаты блатарей, потом гарем. А там уже хата самого бугра. Не, ну че ты там копаешься? Если все и дальше пойдет, как сейчас. Давай уже сюда иди. Слым, бля, что творится? Хозяйскую воду крысла, сука. Надо, бля, спросить. Прости, улым, рза. Минки. Ты собака! А ну заткнулся! Хуже собаки! О, вода! Да, для людей! Для хозяина! Поняла? Эй, земля! Сюда давай, нам! Да, улыбается! Ну ты давай, полезь, трыгай! И вола. Бугру пятки лезут! Где там шурин? Holy Jesus. Pozyska. To veš. Známá písnička ze série Metro. Ej, krasavčik, izdaleka přijechal. Yep. Posle barona, zachodí ka mne. Mám ženu, vole. Ne pozhelejš. Tak. Odevzat zbraně. Это ты к бугру? Ну давай, чисто заваливай. И не дупли тут, бугор ждать не любит. Не ожидал такого приема. А мне девки. Прячь оружие. Здесь мы можем поговорить, сняв маски. Всем присутствующим я полностью доверяю. Странно, что я не особо расстроен
вашими шалостями. Что поделаешь? Козиска, я его писал. Наш мир жесток. Не си баронове. Я лишь по мере сил стараюсь привнести в него толику порядка, без которого нет надежды на что-то лучшее. Нет самой жизни. Но перейдем к делу. Вряд ли вы прибыли сюда насладиться погодой. А значит, у вас есть важная цель. И цель эта где-то далеко. Я готов помочь вам достичь ее, предоставив горючее для продолжения путешествия. Окей. Взамен же я попрошу немного. Опа. Отдайте мне Гюль. Приведите ее, и все мы выиграем. Я получу Гюль, вы горючее. Его моральный разрыв. И все будут жить долго и счастливо. Ну что, пору... Это... Ты ответишь за все! Вы се стари взяла, голка? Все. И ты, Гюль, первая! Убить их! Неси воду. Артём, приготовился. Не хочу боевать, воле. Братаны, вражина тут! Вала, сучара! Не хочу. Руссер, воле. Приготовился. Руссер, воле. Нужно прикончить этот собак. Мусиме. Надо се там как достать. Русер, воле. Юль, ты слаба и ценишь слабых, но мир живет по совсем другим правилам. Всегда побеждает сильнейший. Наша сила в единстве, в вере сплотивших наших подопечных. И именно благодаря этой вере мы можем защитить их, направить их, не дать им скинуть в пустыне. Но ты, Гюль, ты смущаешь моих подопечных. Они видят в тебе некий символ. Вокруг тебя им мерещится запретности, бунтарства. Аура никому не нужных проблем. Но твоя смерть сможет ее развеять. Почему замолчала? Вимя. Артём, я пойду туда, пока собака не убежал совсем. Его поймать и дверь тебе открыть. Добрый, ну, как все. Там еще хоть някий хэви. Co? No, a dělej, pojď. Так, давай сюда.
Ukaž mi hlavu. Ještě někdo? Fuck. Получай! Дамир? Ты тут? Вот это бойня. Ты ну, ты вон, если я там нужен, а? Ничего себе! Вот значит, о каком плане Гюль говорила. Какого черта у вас там происходит? Уходите оттуда! Я пошлю ребят прикрыть отход! Ничего мне рекает, что это все асы не поведло. Дверь поддается! Артем, давай поднажмем! Артем, помоги же! Почкай, воле! Ты мне сейму. Я так и вилутую. Артем! Tady byl ještě jeden. Держу! Займись бароном! Всегда выживает сильнейший! Артём, убери голову! Оу! Takže baron je dole. Teda, bojník barona. Pravděpodobně. Ворота открыты. Цепляем цистерну. Выдал мой народ надежда. Я это никогда не забуду. Но война для меня только начался, а теперь надо закончить дело. Окей. Уходим, Артём. Спасибо, что помог моему народу. Я у тебя в долгу. Жив, зайчонок. Oh. Я так волновалась. Я видел брелку. Это все, йо. Фанатики с Волги, людоеды из бункера в горах, рабовладельцы с берегов высохшего моря. Сколько же чудовищ породила война? Или они были всегда? А война лишь дала им возможность проявиться во всей красе, и теперь от них никуда не деться? Все же терять надежду рано. Мы все ближе к нашей мечте — найти пригодное для настоящей жизни место без радиации мутантов. На добытых в пустыне картах обнаружилось несколько многообещающих вариантов, и весь экипаж с нетерпением ждет решения полковника, куда же Аврора отправится дальше. Пока же поезд плавно катится на восток. Экипаж отдыхает, а Степан сделал Кате предложение, от которого та не смогла отказаться. Dobrý, no, takže já bych to tady ukončil a dalšího dílu se s vámi loučím. Takže nazdar.